Не знаю жодної жінки, яка б не любила салонів краси. Лежиш собі, відпочиваєш, поки над тобою чаклують професіонали. Але ж буває так, що на це немає ані часу, ані грошей. Далі поговоримо про процедуру, яку може кожна може з нас провести вдома самостійно. Ефект буде такий самий, як після салону краси. Далеко не завжди ми можемо дозволити собі навести красу під наглядом косметологів. А чим принципово відрізняються салонні процедури та які з них ми дійсно можемо зробити вдома? Розповість лікар драматокосметолог Світлана Лисенко. Салонна процедура від домашніх приміненням більш ефективної косметики. Але приміняється ця косметика в домашніх условиях тільки по рекомендації спеціаліста. Также в салоне мы можем совместить разные процедуры и методики. Одной из самых часто применяемых и необходимых процедур является очищение кожи. Предлагаю научиться сделать в домашних условиях пилинг-гамаж. Гамаж в переводе с французского означает ластик. То есть эта маска как ластик очищает вашу кожу. Такая маска делается для любого типа кожи с периодичностью один раз в 7-10 дней. Рубрику представляет ювелирный завод «Золотый век». А мы продолжаем наближаться до идеалу. В салоне мы используем профессиональную маску Камаш, но вы можете попробовать сделать альтернативу дома. Для этого вам понадобится 1 две ложки овсяной или рисовой муки, смешать с двумя ложками кефира и добавить несколько капель лимонного сока. После того, как вы тщательно все это перемешаете, нанести на хорошо очищенную кожу на 15-20 минут или до полного высыхания. После того, как маска подсохнет, аккуратно по массажным линиям скатайте ее с кожи лица. Остатки смываете теплой водой и наносите крем по типу кожи. Зерки тоже делают некоторые процедуры в дома. Пилинг для лица можно сделать самостоятельно. Берем 5% хлорид кальция в ампулах плюс детское мыло. Протираем лицо ватным диском, смоченным в хлориде кальция. Потом дважды мыльной пеной. Кожа становится очень гладкой, а жирные блески воспаления пропадают. На останок попередимо перш ніж робити якісь процедури вдома, зважте всі за і проти чудового вам дня і пам'ятайте, саме ви найкрасивіше.